Вы откуда? Москва, Россия. Вы откуда? Город Днепр. Отлично. Самый-самый нелюбимый город в Украине. Чего? Колл-центры. Угу. Я бы в первую очередь туда ракеты пустил. Для э, уничтожения этих дебилов, которые э, людей на, на деньги кидают. Не, мне похеру. Я в этом разбираюсь. Но я до сих пор не понимаю, почему... Не прекратили трафик между Украиной и Россией по телефону. Наверное, кому-то это надо. Вайпи имеется в виду. Не, конечно, не, не по живому телефону. Угу. Наверное. Не, ну вы а так, а так вообще вы, я смотрю, не нацист, да, как бы так ракетой бы бахнули. Но, ну, нет, а что мне не нацистом быть? Я просто людей не люблю, которые других людей обманывают. Так может, надо как-то как законным путем это все добиваться? Или ракетой? Оно так как бы. Ну... У вас это на уровне государства поддерживается. А, законным да. путем это уничтожение, единственный вариант. Угу. Предложите другой, если вы не согласны. Я же говорю: законным путем. Каким? Ну, каким? Законным, если вы считаете, что кто-то там а, вас а, обманывает, да? То есть вы можете подать там международные суды, доказать это как-то. Вы понимаете, о чем вы говорите? Хоть вот чуть-чуть. Конечно. Это взаимоотношения между физическим и юридическим лицом, Какие международные суды. Угу. А то есть вас физическое лицо обмануло наше юридическое лицо, да? Я Нет, так... Да, конечно, Я так естественно. Понимаю. То есть, а вы как а, физическое лицо? еще государством. Ага, а каким? У вас есть доказательства? Безусловно, естественно. А, ну, предъявите, пожалуйста. Ну, я физическое лицо. У меня нет доказательств, которые я вам могу как физическому лицу предъявить. Ага. Но я думаю то, что наши спецслужбы достаточно легко предъявят эти доказательства. Это просто бессмысленно. Так смотрите, если Чтобы вы, если вы, права, ду, если вы думаете. Государства предъявлять какие-то ага. правовые претензии, бессмысленно, ага. это дежу понятно от каждому ребенку. Поэтому, если в государстве нет правовой системы, от слова никакой если государство поддерживает беспредел... Так а что у вас в государстве территории? нет правовой системы? Я не понимаю. Ну, у вас ее нет. Не, я спрашиваю, что у вас в государстве нет правовой системы? Вы же про у свое государство? Правовая права. система. А, вы просып... Нет, у нас есть правовая система, ага, и... у вас нет, мы на вашу не можем повлиять, ага. потому что все наши запросы, они будут просто рассыпаться на а... границе перехода а между какие, государствами. Какие, покажите, какой запрос вы отправили в международный суд, который рассыпался? Ну, не аргументированно, хотя бы один назовите. Ну, вот я, я сейчас говорю, я понимаю то, что я говорю с человеком, который не догоняет. А смысл разговаривать с теми, кто не догоняет. конечно. Я знаете, я, знаете чего не понимаю? Когда человек я накидывает. Думаю, очень много накидывает чего не понимает. Нет, а вы не думайте. Не-не-не, что вот прям. Смотрите, в вашем случае думать это вредно. Почему? Потому что вы накидываете на вентилятор не, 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 это без всяких случае. фактов. Нет, если бы вы, вы какой-то факт, хотя бы один, мне предъявили и сказали о том, что я вот ваше государство. Не так, а зачем, а зачем, я просто а, сказал, что а зачем тогда вы я, допустим, город Днепр сравнял бы с землей вот, У... в разделе колл центра Не по-любому вот, это... Вот серьезно. А есть, где они находятся? Если скажите есть хотя бы. Есть разведывательная информация, которая а позволяет определить, откуда идет большое количество звонков. Угу. Я бы туда запустил... Ну, хорошо, ладно. ракета для вас дорого. Вы этого не стоите. А пару фабов угу. туда запустил бы. Угу. А сколько фаб И летит? было бы замечательно, а ладно, сколько? все. Та, дядя, Это ну, все... Ти, накидали, да дядя, ну что ты, накидал и свалить пытаешься. Ты по-любому... А что а а с тобой разговаривать, раз ты такой? я, я ж спрашиваю, Фаб, сколько ли... Вот, видите, наша розмова записана целиком. И эти люди просто за те, що їх... там, то, что их там кто-то здесь, мабуть... Обманув чи не обманув, а можливо, це і не з Дніпра, а можливо, просто десь з їхньої частини Росії, які прикриваються просто Дніпром. Ну, готові зробити так. Що ж, це все вернеться. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Донатьте Збройним силам України. Бо це їм дуже потрібно. До нових зустрічей!